В этом видео протестируем пожарный кабель КПС с изоляцией из огнестойкой кремний-органической смеси. Он применяется при установке пожарной и охранной сигнализации, а также систем пожаротушения и дымоудаления. Это кабель пожарной сигнализации, который не распространяет горение. Он огнестойкий, с низкими показателями дыма и газовыделения. Такие кабели эксплуатируются внутри и вне помещений при условии защиты от прямого воздействия солнечного излучения и атмосферных осадков. Посмотрим, как это работает. Кабель активно сопротивляется воспламенению, плавится, но не горит. Результат перед вами. Мы оказываем услуги по установке и обслуживанию пожарной и охранной сигнализации, а также систем пожаротушения и дымоудаления в Брянске и Брянской области под ключ в соответствии со всеми действующими нормативными требованиями. Наши контакты вы можете найти на нашем сайте, а также в описании под видео. На этом все. Увидимся в новых видео.